Всех приветствую! Сегодня с подругой решили на велосипедах поехать к реке. Погода у нас солнечная, правда прохладненькая, ветерочек небольшой. Будем закаливаться. Полезное с приятным. У нас все цветет, вишня, дичка, черемуха, прекрасная погода, птички поют у нас, заливаются, вообще супер, просто красиво все, все распускается, все зеленеет, красота. Птички поют у нас здесь. Красота. Вот мы и доехали до нашего любимого местечка. Красота-то какая! Водичка прозрачная, холодненькая. Градусов 5 вода. Но все равно холодно. Как раз для закаливания. Будем закаливаться, получать радость, получать позитив, оздоравливаться и укреплять иммунитет. Присоединяйтесь к здоровому образу жизни, к закаливанию. Солнышко спряталось, погода портится. Красота, все равно хорошо. Вода сегодня особенная. Вообще холодненько. Около берега, кажется, теплая, да? Яма холодная.
Самое главное настроиться, когда будете заходить в воду. Потом уже не страшно. Самая эйфория, когда человек уже выходит с воды. С холодной, с ледяной. Приходит радость. Очень большая радость. Окунусь с головой. Лицо жгет, голову жгет, голова, она не может привыкнуть к такой ледяной воде, ломит просто. А тело вот сейчас, вот я нахожусь в холодной воде, оно, ну так вот, как покалывание идет. Третий разочек с головой. Тело уже привыкает, и даже жар идет по телу. Вообще не холодно. Всем советую закаливаться, избавляет от депрессии, дает мир Божий в сердце даже закаливание. Господь это создал воду. Пользуемся и благодарим Господа за воду, за природу, за все. Всех благословляю, желаю здоровья, счастья, любви, мира. Укрепляйте иммунитет, это просто красота, я просто наслаждаюсь. Успокаивает вода нервную систему. Просто посидеть на бережку, полюбоваться природой, тоже полезно. И воздух намного лучше около воды. Красота! Всем желаю хороших выходных. Идите на природу с ребятишками, сами идите, наслаждайтесь природой, наслаждайтесь собой, жизнью. Пусть Господь благословит вас всех. Пока-пока, я поплаваю еще.
просто омолаживаешься, когда плаваешь в этой воде. Просто здорово. Уточка плывет. Спасибо за просмотр.